Kia Optima. Двигатель стучит. Все, глуши. Kia Optima. Двигатель стучит. Второй цилиндр смотрим. Края намытые, масло смывается и задиры видим во втором цилиндре. Здесь или перегрев был, или что. Прям сильно. Скорее всего, звук вот отсюда идет, с этого цилиндра. Вот как. Третий цилиндр смотрим. Тоже начинается сверху. Здесь тоже есть, но не так сильно выражено. Первый цилиндр тоже есть. Не так сильно выражено. Но есть здесь тоже. Вот. И четвертый цилиндр. У них обычно четвертый болеет. Тоже видим задиры. Тут масло текет. Ну, то есть надо капиталку или контрактный.